Hi everyone, today we're listening to a crystal clear song in English which is called Wind Beneath My Wings. So, Wind Beneath My Wings. Итак, всем привет! Сегодня слушаем очень чистую, просто я бы сказал кристально чистую песню в плане звучания на английском, которая называется Wind Beneath My Wings, он же ветер под моими крыльями. Ее исполняли совершенно разные певцы, певицы, исполнители, но сегодня услышим одну из наиболее мелодичных с моей точки зрения версий, и, как мне кажется, она очень нам подойдет для освоения английского, углубления отдельных языковых конструкций. Ну, давайте на нее посмотрим. Итак, самое начало песни. It must have been cold there in my shadow. Ну, итак, давайте начнем с конца. In my shadow, в моей тени. There, там. Соответственно, there in my shadow, там в моей тени. Cold, cold это холодно, как во фразе it is cold. Просто есть холодно, сейчас холодно. So, it is cold, сейчас холодно, there in my shadow. Но в этой конструкции мы видим что-то совершенно отличающееся от привычных нам оборотов. Да? Мы видим it must have been, it must have been. Итак, эту фразу можно еще перефразировать как I am sure it was cold there in my shadow. So, I'm sure it was cold there in my shadow. Or, I'm 100% sure it was cold there in my shadow. То есть, я практически уверен, я почти полностью уверен или уверена, что было холодно в моей тени. Конструкция it must have been используется для прошлого события в прошлом, в котором мы практически на 100% уверены, что оно было очень и очень вероятное. So, it must have been. To never have sunlight on your face. To never have, чтобы никогда не иметь sunlight, то есть солнечный свет, on your face, на твоем лице. You were content. You were content. То есть ты был доволен, это своеобразный аналог фразы you were glad to let me shine. To let me shine, то есть дать мне сиять, to shine, сиять, светиться. That's your way. That's your way. То есть это твой путь, это твой способ, это то, как ты подобные вещи делаешь. You always walked. Ты всегда шел a step behind. A step behind. На шаг позади. So I was the one with all the glory. So I was, так что я была, the one, то есть тем единственным человеком, with all the glory, со всей славой. While you were the one, в то время как ты был тем человеком, with all the strength, со всей силой. A beautiful face, красивое лицо, without a name, без имени, for so long, так долго, на протяжении такого длительного времени. For so long. A beautiful smile, красивая улыбка, to hide the pain, чтобы спрятать боль. Итак, смотрим припев. Did you ever know that you're my hero? Ну и так с конца смотрим. You're my hero, очевидно, you are my hero, то есть ты мой герой. That you are my hero, то, что ты мой герой. И смотрим начало. Did you ever know? То есть, очевидно, это прошедшее время. Did you ever know? Знал ли ты когда-либо? Еще обращаю ваше внимание на произношение. Когда фразы did и you, когда слова did и you сталкиваются вместе, они дают немножко другой звук. Смотрим. Did you, did you, did you, did you, did you. И это то, что вы услышите в песне. То же самое касается столкновения фраз that и you. Когда у нас that сталкивается с you, последнее ты превращается в ч. И получается that you're. Таким образом. Did you ever know that you're my hero? Это то, что вы услышите в песне. And everything I would like to be. И все, чем я хотела бы быть. And everything, и все. I would like, я хотела бы, to be, быть. I can fly higher than an eagle. Я могу лететь выше, чем орел. I can, я могу. Fly higher, лететь выше, to fly, очевидно, глагол лететь. Than an eagle, чем орел. Cause you're the wind beneath my wings. Потому что ты ветер под моими крыльями.
И еще одна похожая фраза, похожее выражение на то, что было в начале этой песни. It might have appeared to go unnoticed. It might have appeared to go unnoticed. Итак, в начале у нас была фраза it must have been. Здесь же у нас it might have appeared или it might have been. Это означает, что возможно это показалось таким, которое прошло незаметно. В смысле, это возможно прошло незаметно. To go unnoticed, пройти незамеченным, без того, чтобы кто-то это заметил. To go unnoticed. It might have appeared также относит нас к прошлому событию, но в уверенности которого мы очень и очень слабо уверены. Слабо это 5-10%. И слово must меняется на might. Might. То есть можем сказать еще, что it is likely to have appeared to go unnoticed. Или it is likely to go unnoticed. То есть есть какая-то вероятность, но мы не очень уверены. But I've got it all here in my heart. But I've got означает, но я имею, как I have got. It all here, это все здесь, in my heart, в моем сердце. I want you to know, I know the truth. I want you to know, я хочу, чтобы ты знал. I want you to know, я хочу, чтобы ты знал. I know the truth, я знаю правду. Of course I know it, конечно, я знаю это. I would be, я была бы, помним, I am, это я есть. I would be, я была бы, nothing, ничем, without you. И обращаю внимание на произношение. Without you вместе звучит without you, without you, without you. Дальше припев повторяется. И смотрим самый-самый конец песни. Fly, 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 то есть лети, лети, лети. High against the sky, то есть высоко под небом, как бы напротив неба. So high, настолько высоко, that, которое здесь пропущено, I almost touch the sky, что я почти касаюсь the sky, неба. Thank you, спасибо. Thank God for you, спасибо Богу за тебя. И дальше the wind beneath my wings, ветер под моими крыльями. На этом все. Как видите, песня не очень сложная. На что рекомендую вам обратить внимание, это на две фразы, которые были у нас в начале и в середине этой песни. Это первое. It must have been, которое мы говорим, чтобы выразить нашу догадку, наше предположение о том, в чем мы почти уверены. Допустим, если мы хотим сказать, это должно быть было хорошо для тебя. It must have been good for you. It must have been good for you. Или, допустим, ты наверняка был там в это время. You must have been there at that time. Или там, ты наверняка был в Париже. You must have been to Paris. You must have been. Мы не знаем точно, но мы на 95-99% в этом уверены. И второй вариант, это фраза it might have been, например, или might have appeared, или might have gone, которые используются, когда мы слабо уверены в событии в прошлом, и мы тоже предполагаем. Допустим, если я скажу you might have been to Paris, это означает, возможно, ты был в Париже. Есть такая вероятность, что в прошлом ты уже был в Париже. You might have been to Paris, you might have gone home, то есть ты, возможно, уже ушел домой. You might have seen them. Возможно, ты их видел. You might have seen them. Или, допустим, если я не знаю, какие вы фильмы смотрели, но я вам скажу you might have seen the movie Hitch. So, you might have seen the movie Hitch. Возможно, вы видели фильм Hitch. И так далее. На этом все. Спасибо за внимание. И услышимся с вами в новых уроках английского с помощью песен, с помощью музыки. Учите язык с музыкой и наслаждайтесь. Пока-пока. С вами был Иван Бобров.